Сегодня в обзоре препарат МА-И-МА с математикой и первоцветом. Это сироп, который содержит в своем составе сухие экстракты математики, чабреца, первоцвета, витамин С, а также стевию. Математика обладает противовоспалительным, отхаркивающим и бактерицидным действием. Первоцвет обладает отхаркивающим действием. Он разжижает мокроту и способствует ее выведению. Витамин С повышает иммунитет. Чабрец обладает бактерицидным свойством. Он убивает бактерии, вирусы и грибы. А стевия играет роль сахарозаменителя в сиропе, поэтому он безопасен для людей, болеющих диабетом. Способ применения: с 3 до 7 лет только по назначению доктора, с 7 до 12 лет 2,5 или 5 мл от 3 до 5 раз в день после еды, с 12 лет и старше по 5 или 10 мл сиропа от 3 до 5 раз в день после еды. Противопоказания – это повышенная чувствительность к компонентам препарата, беременность, период лактации, а также возраст до 3 лет. И не забывайте, что самолечение вредит вашему здоровью. На этом все. Ставьте лайки, смотрите нас и подписывайтесь на наш канал.